Здравствуйте, дорогие друзья. Анекдот про мужика. Приехал как-то мужик в командировку, пошел селиться в гостиницу, а ему там говорят, мест нету. Есть одно место в номере, но там сосед сильно храпит, вы не заснете всю ночь. Мужик говорит, да ничего, нормально, подойдет. Ну, на следующее утро его администратор спрашивает, ну как спали? Мужик говорит, нормально. Тот говорит, да как так? Мужик говорит, я вечером к соседу подошел и ласково ему сказал, спокойной ночи, милый, и в щечку поцеловал. Так он не только не храпел, а всю ночь глаз не сомкнул.